Мы прекрасно понимаем, что большое количество наших детей занимается в спортивной школе легкой атлетикой, гимнастикой, теннисом, плаванием. Для нас очень важно, чтобы наши ребята развивались гармонично. У нас есть замечательная музыкальная школа, школа искусств. Это и танцы, хореография, изобразительное искусство, вокал, музицирование. И мы должны, естественно, создать такие же равные условия для развития спорта. Поэтому очень важно, что мы вошли в пилотную, фактически, вот сегодня прозвучало это на презентации, что Клинская школа – это действительно вопрос номер один. И очень приятно констатировать, что уже сегодня мы обладаем документом, который прошел согласование, и перенесены сроки. Школа всегда была под пристальным вниманием, но мы же понимаем, что не всегда на все сразу есть финансовые возможности. Мы идем шаг за шагом. У нас идет поэтапное развитие нашего городского округа, всего Подмосковья, благоустройство, транспортная инфраструктура. Никто ведь не отрицает, что нужно пополнять автобусный, например, парк. Надо. Никто не возражает против того, что нужно реализовывать программу очистку рек. Надо. И вот в этой вот канве, конечно же, мы говорим о необходимости создания условий для безопасного, для профессиональных возможностей занятий спортом. Поэтому, да, для нас это очень важно, и я очень рада, что сегодня прозвучало именно в таком контексте наша школа, что она вошла вот в число тех наказов, которые являются приоритетными.